Сегодня очень скорный день. День голодомор. Очередная годовщина. А в стране ярко выраженный махровый геноцид. Добивают последние предприятия. Людей массово выбрасывают на улицы без работы, без средств содержания. И это кто управляет, кто отвечает у нас за гарантии конституционных и всех других прав. Президент, кабинет министров, Верховный совет, который принимает такие законы, пожалуй, таким управляющим в моей стране не место. Я категорически против того, чтобы на моей территории процветал геноцид, поэтому такое управление меня не устраивает для меня вас нет. Спасибо.